Молдавия – винный край. А насколько остро стоит в Бендерах проблема неумеренного потребления алкоголя? В Бендере на сегодняшний день у нас состоит 2362 человека на диспансерном учете. Может быть, кому-то покажется эта цифра малой, но, поверьте мне, это очень-очень высокий процент людей, злоупотребляющих и состоящих на учете. Потому что, если взять по сравнению с предыдущими годами, то у нас за год выявляемость и постановка на учет людей составляла в пределах 60-100 человек за год последние годы эта цифра растет в 2-3 в раза и более, потому что если взять по отчетным данным за 2011 год, у нас взято на учет ровно 300 человек. Кроме алкогольной зависимости, растет зависимость от наркосодержащих веществ. На сегодняшний день у нас состоит 461 человек, потребляющие наркотические вещества. Из этого числа у нас 172 человека – это инъекционные наркоманы, то есть люди, употребляющие наркотические вещества э, внутривенно. Вылечить зависимого человека непросто, иногда практически невозможно. Тем больше опасения вызывает возраст алкоголиков и наркоманов. Огромный процент э, детей, вовлекающихся в это э, пагубное пристрастие, потому что э, наркомания и наркотики э, ⁇ это в первую очередь бизнес, это большой бизнес. И эта проблема, она не только касается наркологов, а это государственная проблема. И она должна решаться сообща, потому что искоренить, я вам скажу, на сегодняшний день... Эту проблему мы не искореним. Она была и дальше еще будет в более крупных масштабах. Меры профилактики и совместная работа педагогов и врачей не будет достаточно эффективной без новых подходов решения проблемы на государственном уровне. Светлана Хромых, Александр Никифоров, Днестер ТВ.